Запеканочные кайфы. А если посмотреть с того года, где мы в Оме, у меня там на лице плюс сантиметр сала еще. Вот так. Где? На в Оме, А. в гипермаркете. Да, но выложилось видео, я забыл про него, что он должно выложиться. Я посмотрел, хотел прививку сделать, делал скриншоты, охренел. Кажется, мы жестко похудели, когда на велик. Мгм. Думаю, когда мы до этой рубанчики не пахнули, Мгм. выходит, я вообще сдохну. Мгм. Присесть не хочешь? Ну давай. Ну вообще нет, ну давай. Прикольно, да, одна вздыбилась. А что интересно? Корень какой-то растет. О, холодная от дождя. М? Холодная от дождя. М. Долго ты будешь сидеть? А ты? Я вообще не устал. Ну все, пошли. Надо лучше воды взять. Как? Воды взять. Да. Микрофоны, все на волосе повесить. Давай с этой стороны. У меня ухо с этой стороны, у тебя. И микрофоны. Да. На, подержи. Разрядился, что ли? Да, не знаю. Ну да, вы такие пухляши, забудь про пиццу. Мгм. Вот. А что, я не помню. Нормально все. Не, я себя показывать не буду. Чего? Потому что я жирная. Да, нормально. Ну, ты не зря такой музыкант. Ну да, мне так хотелось. Да. Еще пришла меня соблазнять. Ну, я не